Все, кто хоть раз был в зоопарке и видел там слона, наверняка обращали внимание на его бивни. На самом деле, бивни – это резцы, растущие на верхней челюсти. Но неужели у слона нет других зубов? Тогда как он ест твердую пищу? Например, тыкву или кокосовый орех? На самом деле, у слона есть 4 коренных зуба размерами чуть больше кирпича. По 2 на каждой челюсти. На протяжении всей жизни слон меняет 6 комплектов зубов. Причем каждый новый зуб, как правило, вырастает крупнее старого. Сначала зубы у слона вырастают в задней части рта и постепенно перемещаются вперед, где и стираются. Когда старый комплект зубов стерся и вот-вот выпадет, сзади уже готов выдвинуться новенький. Последний комплект зубов должен служить слону до конца жизни. Однако так бывает не всегда. Если слон по какой-то причине остается без зубов, то он уже не сможет пережевывать пищу и вскоре умирает от истощения.